Глава 7. Костер, который разожгли местные жители. Дэвид Йонги Чо родился 14 февраля 1936 года в Пусане, Корея, в семье буддистов и был старшим из 5 братьев и 4 сестер. Он с отличием окончил среднюю школу. Надежды поступить в университет рухнули, когда бизнес его отца прогорел. Чтобы получить хоть какую-то профессию, Йонги Чо пошел в техникум. Примерно в то же время он подружился с американскими солдатами с военной базы, расположенной неподалеку, и, общаясь с ними, выучился говорить по-английски. Когда в Корее началась война, Йонги Чо был подростком. Денег и еды у семьи было так мало, что они ели 1 раз в день. В 1953 году из-за недоедания и инфекций у него развилась болезнь сердца, от которой оно увеличилось в размерах, а его легкие были поражены туберкулезом. Врачи отказались от него и отправили домой умирать, а ему было только 17 лет. Отец Чо усиленно молился Будде. Однако молодой человек не очень верил в молитвы своего отца, потому что никогда не видел ответов на них. Однажды к ним в дом пришла девушка и попросила разрешения рассказать умирающему подростку об Иисусе. Йонги Чо прогнал ее, но она в течение последующих дней снова и снова навещала его и каждый раз молилась, несмотря на его проклятия и угрозы. На 5-й день она вновь опустилась на колени, чтобы помолиться за него, и заплакала. Парень был глубоко тронут ее слезами и попросил: «Не плачь, теперь я знаю о твоей христианской любви. Поскольку я все равно умираю, то стану христианином ради тебя». Девушка протянула ему свою Библию. «Если будешь внимательно читать ее, то найдешь слова жизни». Чо прослезился и сказал, что хочет познакомиться с этим Иисусом, который посылал ее раз за разом к нему домой. Девушка оставила ему свою Библию и попросила прочитать историю Иисуса во всех 4 Евангелиях. Вскоре, несмотря на слабость и тяжелое состояние, Йонги Чо пришел на собрание американской миссии и откликнулся там на призыв Христа. Семья Чо отреклась от него, называя нечестивым христианским псом. Однако американский миссионер Луис Ричардс принял его к себе в дом и начал наставлять умирающего молодого человека, призывая обратиться к Иисусу за полным исцелением. Однажды ночью, молясь, Чо увидел в видении Христа, и его сердце переполнилось любовью к Богу. Эта любовь заструилась через его уста, и он заговорил на другом языке. Он сильно испугался, но миссионер объяснил ему, что другой язык — это библейское явление, и что многие люди испытывают говорение на языках. Хотя физическая слабость все еще давала о себе знать, врач вскоре отметил, что в легких Йонги Чо больше не было признаков туберкулеза, а сердце вернулось к своему нормальному размеру. Дэвид Йонги Чо, основавший церковь полного Евангелия Йойда, провел свое первое собрание в обыкновенной палатке. То собрание посетили 5 человек, включая его будущую тещу и ее детей, которые стали первыми членами новой церкви. По состоянию на 2007 год эта церковь была крупнейшей в мире общиной, насчитывающей 830 тысяч прихожан. Никто не знает имени той юной леди, которая зажгла огонь в умирающем подростке-буддисте, но ее искра породила пожар, распространившийся по всей Южной Корее и по всему миру. Вернемся к путешествию Павла. В предыдущей главе мы читали, что после кораблекрушения апостол и его спутники, кто вплавь, кто на обломках судна, добрались до берега, где местные жители, несмотря на дождь и холодный ветер, разожгли жаркий костер.
Жители острова оказали нам необычайное гостеприимство. Они разожгли костер и пригласили нас к себе, так как было холодно и шел дождь. Павел, собрав охапку хвороста, стал бросать его в костер. И тут ему в руку вцепилась ядовитая змея, которая, спасаясь от жара, выползла из хвороста. Деяния, 28 глава, 2 и 3 стихи. Новый русский перевод. Заметьте, Павел собирал хворост, но костер развел кто-то другой. Вам могут помочь разжечь костер, но от вашей связки хвороста он разгорится намного жарче. Бог может использовать местных жителей, чтобы разжечь огонь, но и вы должны нести ответственность за ваш костер, подкидывая в него топливо, иначе он не будет долго гореть. Подробнее об этом мы поговорим в следующей главе. Зажегшие огонь местные могли быть людьми, которые свидетельствовали вам об Иисусе, или ваш огонь может разгореться на конференции, когда вы принимаете призыв и выходите вперед, на церковном ретрите или в молодежном лагере, где вы соприкасаетесь с Богом так, как никогда раньше. Это может произойти через просмотр видео или чтение книги, что пробудит в вас новую страсть по Богу и зажжет пламя в вашем сердце. Пожар начинается с искры. Недавно я прочитал о 15-летнем подростке, который в 2017 году запускал фейерверки над рекой Колумбия в Игл-Крик, штат Орегон, в результате чего начался пожар, в котором сгорело более 19 тысяч гектаров леса. Лесной пожар не могли потушить в течение 3 месяцев. Огонь был так силен, что перекинулся через реку и продолжился в штате Вашингтон. На Кокосовом острове в Калифорнии в 2014 году 13-летняя девочка устроила пожар, который уничтожил 36 домов. В другом случае 10-летний подросток, тоже в Калифорнии, играя со спичками, стал причиной лесного пожара, который вынудил 15 тысяч человек покинуть свои жилища. Огонь уничтожил 21 дом и 22 постройки. Большие пожары на земле начинаются с маленьких искр. То же самое верно и для духовной сферы. Бог воспламеняет сердца, используя события и людей. Горящий куст зажег сердце Моисея, что привело к освобождению целого народа. Моисей зажег Иисуса Навина, что привело к завоеванию земли обетованной. Голос зажег пламя в младенце Самуиле. Это пламя перекинулось на юного Давида, когда Самуил вылил ему на голову елей. Огонь сошел одновременно на 120 учеников, вызвав движение, охватившее весь мир. Иногда Бог сам зажигает огонь внутри посредством сверхъестественного посещения, а иногда использует для этого другого человека. Павел встретился с Иисусом лицом к лицу по дороге в Дамаск, а Тимофей получил духовные дары, когда Павел возложил на него руки. Итак, огонь может загореться через сверхъестественное посещение или сверхъестественную передачу. Когда я был подростком, мой пастор, который также приходится мне дядей, зажег эту искру в моем сердце. Он много-много раз пророчески говорил, что Бог будет использовать меня, чтобы нести Евангелие Иисуса миру. Он был тем местным жителем из Украины, который зажег мое пламя. Я был тогда 13-летним подростком, неуверенным в себе, сбитым с толку и мучительно борющимся со своими проблемами. Но для дяди не имело значения, что в моей жизни шел дождь и было холодно. Он все равно постарался разжечь мой огонь для Господа. Нужно сказать, что в 14 лет я уже еженедельно проповедовал.
Мой пастор заставлял нас проповедовать в нашей церкви на утреннем служении, а вечером забирал нас с собой проповедовать в других собраниях за городом. Хотя звучит забавно, но в 14 лет я стал гостевым проповедником. Во время одной из таких поездок, никогда ее не забуду, я выступал в церкви в окрестностях Сиэтла. После мощного служения пожилая женщина пробралась сквозь толпу, подошла и схватила меня за руку. Пронзительно посмотрев мне в глаза, она взволнованным голосом стала пророчествовать, что во время моей проповеди ей было видение. Она увидела трубу у моих губ и огонь, выходящий из нее. Это был первый раз, когда я услышал касающееся меня пророчество, полученное в видении. Оно зажгло во мне огромную жажду всем сердцем стремиться к Богу. С тех пор я получил сотни пророчеств и видений, но то, что произошло в Сиэтле, разожгло во мне самое невероятное пламя. Я твердо верю, что Святой Дух горячо желает, чтобы мы зажигали огонь в других. Пророчества, видения и большие мечты не предназначены для того, чтобы щекотать людям уши, а для того, чтобы разжигать в них огонь. Не события, а стиль жизни. Встреча с Богом на конференции, в лагере или у алтаря в церкви может зажечь огонь, который изменит направление вашей жизни. Я был свидетелем таких изменений. Души спасались, верующие пробуждались, демоны выходили из людей, больные исцелялись, связанные получали освобождение. Эти встречи можно сравнить с моментом после кораблекрушения, когда местные жители разожгли костер для Павла и всех его спутников. Но как бы хороши ни были конференции, ими одними сыт не будешь. Они только помогают разжечь огонь. Во время наших конференций освобождения мы просим людей приносить к алтарю демонические предметы и любые другие заклятые вещи. Это само по себе становится мощным средством освобождения. Я видел, как многие люди избавлялись от нарко- и табакозависимости, оставляя наркотики и сигареты у алтаря. Бог использует такие служения, чтобы разжечь огонь. Христианские молодежные лагеря – еще одна возможность зарождения божественного огня. В прошлом году я встретил мужчину и женщину из другого штата, дочь которых не хотела иметь ничего общего с христианством. Я предложил им отправить ее в наш ежегодный молодежный лагерь. Во второй вечер я проповедовал и увидел, с какой жаждой девушка принимает слово и делает заметки. Когда прозвучал призыв к алтарю, она была первой, кто выбежал вперед, рыдая. В тот же вечер девушка начала говорить на языках и вернулась домой из молодежного лагеря, горящей для Бога. Бог действительно использует конференции и других людей, чтобы разжечь огонь и принести пробуждение в нашу жизнь. Многие из нас могут вспомнить определенное событие в своей жизни, которое послужило толчком к пробуждению. Поэтому не стоит недооценивать важность таких служений пробуждений, конференций и христианских лагерей. Обычные церковные служения — это прекрасно, но время от времени нам нужно выезжать и собираться для большого огня, чтобы искры от него летели во все стороны. Обращайте внимание. Мы живем в такое время, когда большинство смотрят не телевизор, а видео в YouTube, слушают подкасты и читают книги на планшетах. Книги, подкасты, видео могут быть теми самыми местными жителями, инструментами, которые Бог может использовать для разжигания огня. Но будьте осторожны, они также могут быть инструментами дьявола для тушения огня. Знайте, музыка, книги и видео либо разжигают огонь, либо тушат его.
Помню, как приобрел кассету с историей великого аргентинского пробуждения, которая впервые зажгла во мне пламя и возродила страх Господень. Я жаждал пробуждения, поэтому пытался духовно питать себя такими историями. Я внимательно слушал о борьбе аргентинской церкви, у которой все началось с того, что она почувствовала Божий призыв горячо взывать о пробуждении. Многие молодые аргентинцы были настолько преисполнены духом ходатайства, что ковры под их ногами пропитывались слезами. Слава Божья посетила ту страну. Прослушивание этой истории пробудило во мне желание интенсивно молиться и привело к осознанию моих собственных грехов. Вскоре я часами рыдал на полу, прося Бога очистить мое сердце. Библия говорит, что вера приходит от слышания. Смотрите Римлянам 10 главу, 17 стих. Есть вещи, которые могут войти в вашу жизнь через слуховые врата. Поэтому мы должны следить за тем, что входит в нас, и быть открытыми только для того, что исходит от Святого Духа. Очень многие христиане слушают музыку, в текстах которой превозносится секс, наркотики, банды или насилие, а потом удивляются, почему им приходится бороться с вредными привычками, проклятиями или похотливыми мыслями. Если вы действительно хотите ходить в огне, тогда просите Святого Духа разжечь огонь через то, что вы слушаете. Слушать нечестивую светскую музыку и при этом стараться вести святую жизнь все равно, что пить воду из грязной лужи и хотеть остаться здоровым. Пусть ваши уши будут открыты только для благочестивой музыки и проповедей. Вы увидите, как это повлияет на ваш огонь. В нашей культуре господствует безбожие. Враг использует музыку, динамику и тексты, чтобы разжечь похоть и поддерживать грех, безнравственность и извращение. Иисус сказал: «Будьте внимательны к тому, что вы слышите. Какой мерой вы мерите, такой будет отмерено и вам, и даже прибавлено». Марка 4:24, новый русский перевод. То, чему вы уделяете свое внимание сегодня, будет вызывать ваш интерес завтра. Другими словами, сегодняшнее внимание вызывает завтрашний аппетит. Духовный аппетит у вас будет к тому, о чем вы думаете и на чем концентрируетесь. Если вы хотите испытывать привязанность к Богу, направьте внимание к тому, что связано с Богом. Ваше внимание — это денежная единица духовного аппетита. Интересно, что фраза «обратить внимание» дословно переводится с английского как «заплатить своим вниманием». Вы платите вниманием, которое порождает ваш духовный аппетит. То, что вы употребляете сегодня, будет контролировать вас завтра. Проанализируйте то, чему вы уделяете свое внимание. Эти вещи приносят вам покой или беспокойство, побуждают гореть для Бога или гасят вас, ободряют или подавляют, развлекают или вооружают. Бог хочет использовать врата вашего ума, чтобы повлиять на вашу духовную жизнь, зажечь огонь в вашей душе. Защищайте эти врата и открывайте их только для божественных вещей. Не сводите глаз с огня. Глаза — это тоже врата, которые ведут к душе. Когда в сердце есть огонь, он будет отражаться в глазах. На самом деле, ворота наших глаз работают так же, как и ворота слуха. Думаю, вы наблюдали, что похоть может начаться с одного взгляда, после которого мужчина или женщина сгорают от вожделения. Самсон увидел женщину перед тем, как переспал с ней. Давид увидел Берсавию перед тем, как совершил с ней прелюбодеяние.
Потом, хотя и с опозданием, он решил заключить завет со своими глазами. Он знал, что не может гореть любовью к Богу, одновременно позволяя глазам смотреть на то, что оскверняет его. Например, Иов решил закрыть на замок эти врата. Он сказал: «Договор я заключил с моими глазами, чтобы мне не заглядываться на девушек». Иов, 31 глава, 1 стих, Новый русский перевод. Глаза Иисуса полны чистого святого огня. Если Бог придет и зажжет огонь в вашем сердце, Он войдет через врата глаз. Если дьявол придет, чтобы уничтожить вас, он будет использовать те же врата. Иисус учил: светильник для тела есть око. Итак, если око твое будет чисто, то все тело твое будет светло. Если же око твое будет худо, то все тело твое будет темно. Матфея 6 глава, 22 и 23 стихи. Еще один из способов разжечь святой огонь в сердце — читать. Прежде всего, Слово Божье. Библия вдохновлена Богом. Смотрите 2 Тимофею 3 главу 16 стих. Это означает, что когда вы ее читаете, вы будто позволяете Богу вдыхать свое дыхание в вашу душу. Чтение Слова Божьего приносит в вашу жизнь пользу, вдохновение и ободрение. Бог сказал, что Его Слово подобно огню. Смотрите Иеремии 23:29. Значит, чтение Библии разжигает огонь, а размышления о Слове раздувают пламя. Когда Иисус объяснял Писание своим ученикам, которые шли в Эмаус, их сердца воспламенились, и их жизнь уже никогда не была прежней. Они стали говорить друг другу: «Разве не горело в нас сердце, когда Он говорил с нами по дороге и объяснял нам Писание?» Луки 24 глава, 32 стих, Новый русский перевод. Идя с ними, Иисус объяснял, что священные писания говорят о Нем. Библия не только ожила в разуме учеников, но и зажгла пламя в их душах. Слово Божье горит любовью. Оно очищает от греховных мыслей и зажигает благочестивый огонь в вашей душе. Диета определяет исполнение призвания. Итак, чтение Слова Божьего позволяет огню Божьему проникнуть через глаза в нашу душу. Чтение христианских книг, написанных под водительством Святого Духа, также может зажечь искру. Однако ни одна христианская книга не может быть оценена так высоко, как Библия. Помните, что христианские книги — это дополнительное питание, а не источник истины. Библия — единственный источник истины. Я большой сторонник христианских книг. Они оказали большое влияние на мою жизнь. В подростковом возрасте, когда я прочитал книгу Джека Хейфорда «Секс и одна душа», ко мне пришло откровение, что за моей одержимостью порнографией должно быть стоит демоническая духовная сила. Книга побудила меня не только искренне раскаяться, но вступить в духовную борьбу и освободиться от порнозависимости. Книга Эйдена Тозера «Стремление к Богу» зажгла в моей душе огонь, влекший меня к Богу сильнее, чем к кому-либо или чему-либо еще. Книга Эндрю Мюррея «Прибудьте во мне» научила меня пребывать в Господе. Книга Дэвида Йонги Чо «Четвертое измерение» научила меня силе освященного воображения и тому, как оно связано с нашей верой. Книга Бенни Хинна «Доброе утро, Дух Святой» показала мне, что Божий Дух — это личность. Книга Роберта Морриса «Благословенная жизнь» подтолкнула меня к радикальным финансовым пожертвованиям, которые я практикую и по сей день.
Книга Джентезена Франклина «Пост» зажгла в моем сердце желание поститься, а книга Леонарда Равенхилла «Почему медлит пробуждение?» — желание молиться. Книга Джона Бивера «Под покровом» пробудила во мне желание почитать вышестоящих. Книга Вочмана Ни «Нормальная христианская жизнь» дала мне понимание того, кто я. И этот список можно продолжать и продолжать. Чтение Слова Божьего подобно духовной трапезе. Слова Гиппократа «мы есть то, что мы едим» можно переиначить на «мы есть то, что мы читаем». Ева была изгнана за то, что она съела плод. Смотрите Бытие 3 главу 23 стих. Исав лишился благословения тоже из-за еды. Смотрите Бытие 25:33. Вы можете быть в хороших отношениях с Богом, но если начнете питать себя духовным фастфудом, ослабнете. Если вы уже чувствуете духовную слабость, начните питать себя свежей духовной пищей и окрепните. Хорошие книги стимулируют духовный рост. Но будьте осторожны с тем, что читаете, ведь неправильное питание может вызвать отравление. Попросите Бога указать вам, какие книги стоит прочесть. Недавно я попал в неловкую ситуацию. Мой друг, пастор Илья, порекомендовал мне некоторые витаминные добавки, которые улучшают когнитивные функции мозга и помогают ему лучше работать. Моя жена вскоре их купила. После того, как я их принял, меня начало сильно тошнить. Подождав несколько дней, я снова попробовал их принять. Результат был таким же. Я подумал, что с моим мозгом что-то не так, и решил спросить у Ильи, были ли у него подобные симптомы. Он сказал, что не было. Тогда я решил тщательно изучить инструкцию к добавкам и с немалым удивлением обнаружил, что таблетки, которые я принимал для улучшения когнитивных функций своего мозга, были предназначены только для собак. Похоже, что компания, выпускающая добавки для людей, производит их также и для животных. Интересно, что от этих добавок собаке не было плохо, а мой желудок их не выносил. Нам нужна мудрость и водительство Бога, чтобы не принимать духовные добавки, которые не предназначены для христиан. Возможно, некоторые идеи, книги и лекции подходят для неверующих, но у нас, спасенных, они могут вызвать тошноту. Ищите книги, которые будут вас зажигать, а не отравлять. Свежее, скоростное или ложное. Позвольте поделиться с вами некоторыми соображениями о том, как следует относиться к разным учениям, которые мы слышим. Вначале хочу сказать, что если вы не согласны в чем-то с проповедником, это не делает его лжеучителем. Да, лжеучители действительно существуют, и Священное Писание предупреждает нас об этом. Но мы, как христиане, не можем вешать ярлык лжеучителя или лжепроповедника на каждого, с чьим мнением мы не согласны. Не называйте лжеучителем человека только потому, что он проповедует в стиле, который вам непривычен, или носит рваные джинсы, серьги, имеет татуировки. Позвольте разделить библейские учения на 3 категории, которые помогут вам понять, как их лучше характеризовать. Свежее учение, фастфуд, быстрое питание и ложное учение. К категории свежее учение относятся библейские учения, основанные на Слове Божьем, которые дают свежее и более глубокое понимание библейских принципов, позволяют по-новому взглянуть на тексты Писания. Свежее учение возвеличивает Иисуса, раскрывает Его природу и характер глубже, чем мы знали раньше. К этой категории можно отнести книги о силе Святого Духа и блоги о молитве, наставляющие в Слове и прославляющие Бога.
Такого рода благочестивые учения не просто мотивируют и вдохновляют, но и раскрывают греховную природу человека, говорят о реальности ада, учат об искупительном даре, который был получен на кресте. Быстрое питание фокусируется в первую очередь на том, чтобы вдохновлять людей. Фастфуд-проповедники больше мотивируют, чем проповедуют Слово Божье. В этом нет ничего плохого, но подобное питание концентрируется только на какой-то одной, иногда довольно узкой теме Священного Писания. В Деяниях 20 главе 27 стихе Павел пишет: «Я не упускал возвещать вам всю волю Божию». Тем самым он подтверждает, что есть проповедники, которые не касаются многих тем, не говорят о полном замысле Божьем. Они в своих проповедях могут затрагивать большую часть библейской истины и касаются, например, веры, поста, молитвы, благодати и греха, но не говорят о таких темах, как исцеление, дары Святого Духа, избавление от демонов и так далее. Христиане иногда осуждают подобных проповедников, называя их лжеучителями просто потому, что те, по их мнению, не проповедуют всей воли Божьей. В Деяниях 18 главе с 24 по 28 стихи приводится пример Аполлоса, который проповедовал в языческом городе Ефесе, был красноречивым человеком и знал священные писания. Он был наставлен в начатках пути Господня и, горя духом, говорил и учил о Господе правильно, зная только крещение Иоаннова. Прискила и Акила, слушая его проповеди в синагоге, поняли, что Аполлос упускает важные моменты христианского учения. Они не объявили его лжеучителем лишь потому, что он проповедовал только крещение Иоанна, но провели с ним время и точнее объяснили ему путь Господень, чтобы его проповеди могли отражать полноту воли Божьей. Третья категория — это сомнительное или ложное учение, которого мы должны избегать. Все авторы Нового Завета сталкивались с этой проблемой. Петр упоминал о лжеучениях в своем втором послании, подчеркивая, что лжеучитель — это тот, кто отрицает Иисуса Христа, злоупотребляет христианской свободой, игнорируя христианские ответственность и обязанности. Смотрите 2 Петра, 2 главу. Например, есть люди, которые проповедуют, что спасенный человек может продолжать грешить, а затем используют своих последователей для собственного обогащения. Иисус предупреждал нас о лжеучителях и говорил, что их можно узнать по плодам. Смотрите Матфея 7 главу с 15 по 20 стихи. Такие горе-учителя ведут жизнь полную компромиссов, предаваясь греху. Вы должны расти в развлечении. Держитесь тех учений и проповедей в книгах и подкастах, которые помогут вам стать всесторонне развитыми христианами, всецело посвященными Богу. Но помните, что хотя питаться нужно разнообразно, основным источником духовной пищи должно оставаться Слово Божье. Питайте себя Словом. Все остальное, например, библейские толкования, комментарии, словари, проповеди на YouTube и книги, включая эту, являются лишь дополнительной пищей вашему духу. Не стоит постоянно полагаться на дополнительные источники, чтобы понять Библию. Святой Дух может объяснить вам то, что Он сам и вдохновил написать. Конечно, христианские книги способны помочь и научить вас, но величайшим учителем для нас всегда остается только Он, Святой Дух. Встречи с Богом. Бог использует конференции и людей, чтобы зажечь в вас Божий огонь. Сейчас давайте поговорим о важности сверхъестественных встреч с Богом, которые могут полностью изменить направление вашей жизни.
У Моисея посреди пустыни состоялся сверхъестественный разговор с Богом, который навсегда изменил его жизнь. Гидеон, скрываясь от мадианитян, встретил ангела, и его жизнь обрела новый смысл. Иисус лично явился Савлу по дороге в Дамаск, и это сделало его другим человеком, апостолом Павлом. Не каждый переживает подобное, но Бог зажигает сердца через личные, сверхъестественные встречи. Эти моменты, какими бы короткими они ни были, дают толчок и существенным образом меняют курс жизни. Встречи с Богом, будь они незаметными или яркими, нарушат вашу обыденную жизнь и распорядок дня. И хотя рутина может быть полезной, она также способна стать причиной определенного духовного застоя. Сверхъестественные посещения Бога, то ли во время молитвы, чтения Писаний или в сновидениях, могут оторвать вас от привычной рутины и вернуть святое восхищение Богом. Мудрецы с Востока следовали за звездой, чтобы поклониться родившемуся царю. Но когда они прибыли в Иерусалим, то встретили религиозных учителей, которые знали, где он должен родиться, однако не стремились к встрече с ним. У книжников была информация, но не было страсти, чтобы искать Христа, о котором они читали. Мудрецы же не только знали о рождении царя, но и искали его, о чем и сказано в известной поговорке «мудрецы все еще ищут его». Они последовали за звездой, в то время как книжники лишь читали о ней. И поиски мудрецов не были напрасными, они пришли и увидели его. Казалось бы, просто встреча, но как невероятно она повлияла на них, высвободив поклонение Спасителю и их безграничную щедрость. Кстати, мудрецы не вернулись той же дорогой, они изменили свой путь. Причина, по которой личные встречи с Богом могут показаться нам незначительными, особенно если мы начинаем сравнивать их с тем, какими они были у других, заключается в том, что эти переживания не становятся искрой, катализатором или приглашением идти намного дальше. Сколько себя помню, я хотел, чтобы мои встречи с Богом были яркими. Я думал, чем невероятнее будет мое духовное переживание с Богом, тем сильнее мое свидетельство повлияет на мир. Честно говоря, я хотел пережить сверхъестественную встречу не ради самого Бога, а ради самого себя. Со временем мои взгляды изменились. Во мне появилось желание искать Бога только ради того, чтобы познать Его самого, а не ради собственных бонусов. Сверхъестественные встречи — это не конечная цель, а лишь ступени, ведущие вверх. Помню встречу со Святым Духом, когда мне было 14 лет. Я искренне стремился обрести дар говорения на языках. Острая жажда познавать Бога заставляла меня молиться каждый день и поститься каждую неделю. И вот, наконец, в субботу в 14:00 в доме моих родителей наступил тот самый момент. Не помню, почему я оказался на балконе, но вдруг там, во время молитвы, из меня потекли реки живой воды. Никогда раньше я такого не испытывал. Я заговорил на небесном языке. Это было невероятное переживание. В тот момент моя молитвенная жизнь изменилась навсегда. 2 года спустя, в возрасте 16 лет, я стал молодежным пастором. 2 предыдущих молодежных пасторов увольнялись через 6 месяцев работы каждый. Став 3-м, я тоже хотел уйти через полгода, потому что не был готов к молодежному служению и не был готов быть лидером. На наших собраниях присутствовало всего-то 7 молодых людей, большинство из которых были моими родственниками.
На одном из таких собраний все пошло просто наперекосяк, что стало той самой последней каплей. Я решил позвонить своему дяде, моему пастору, и покончить со своим лидерством. Но сверхъестественное переживание с Богом изменило мое решение. По дороге из церкви моя семья заехала в продуктовый магазин, а я остался ждать в машине. Я был подавлен и разочарован, чувствуя себя проигравшим. Внезапно, внутри себя, я отчетливо услышал голос Божий. «Если ты не сдашься, то станешь пастором церкви, в которую будут приезжать люди со всего мира. Голодные будут накормлены, больные исцелены, одержимые освобождены, а заблудшие будут найдены». Это слово от Бога ободрило меня и зажгло в моем сердце огонь продолжать служить Богу. Я, конечно, не позвонил пастору с просьбой уволить меня. Мне было всего 16 лет, и во мне разгорелся сильный огонь. В течение следующих 10 лет я не видел особого прогресса в своем служении, но держался полученного слова. Хотя правильнее будет сказать, что это слово поддерживало меня. Я часто возвращался на то место на парковке продуктового магазина, чтобы напомнить себе о том, что Бог мне обещал. Сегодня я вижу, как исполняется сказанное мне тогда, в мои 16 лет. Именно та незабываемая встреча в машине вдохновила меня на то, что я делаю сегодня. Как видите, иногда Бог зажигает в нас искру через слово, прикосновение, переживание. В иных случаях его огонь загорается через книгу, события, другого человека. Главное, что Бог хочет зажечь в нас огонь. Одна близкая встреча с Богом изменяет вас, а постоянные встречи с Богом изменяют мир вокруг вас. Всего одна личная встреча с Богом может и должна привести к постоянным встречам с Ним. Моисей пережил ставшую началом их взаимоотношений встречу с Богом, который заговорил с ним из среды горящего куста. Затем Моисей снова и снова возвращался на гору, чтобы встретиться с Господом. Первая встреча оставила след в жизни Моисея, но его постоянные встречи с Господом изменили мир. Бог хочет встретиться с вами и зажечь в вас огонь. Будьте открыты к людям, которых Бог посылает в вашу жизнь, чтобы разжечь свой огонь в вашем сердце. Вместо того, чтобы ожидать грандиозных духовных проявлений и сверхъестественных переживаний, научитесь разжигать тот огонь, который Бог уже дал вам. Не сравнивайте свой опыт с чьим-либо. Это всего лишь искра, которую Бог хочет использовать, чтобы зажечь ваше сердце. Помните, что искры недолговечны, и хотя местные жители разожгли костер для Павла и его спутников, пламя постоянно требовало нового топлива. Поэтому Павел собирал хворост и подбрасывал его в костер, чтобы пламя не угасло. Из следующей главы вы узнаете, почему многие искры не приводят к долговременным переменам.